область найбільше в Україні за кількістю закладів позбавлення волі. Їх тут 22. На підконтрольній Україні залишилося дві чоловічих колонії: одна жіноча і два слідчих ізолятори. У них отримується майже три тисячі в'язнів. За сепаратизм і тероризм 138, З них четверо громадяни Російської Федерації. На окупованій території утримується приблизно 9 тисяч в'язнів. Нас вивозили два рази руководства підвал СБУ. Для бесед. Это были. Ну, конечно, до так называемого абера Не успевали мы не вывести спецконтингент, не вывести личный состав. Потому что уже были все города практически захвачены, дороги все были перекрыты, мы, и нам никто не давал никакого разрешения на вывоз. Хотели для начала вывезти горловские колонии сюда, хотя бы в Дзержинск, вот в Селидово. Но не пошли нам местные боевики, лидер этот Без, так называемый Горловский, и здесь Стрелков. Были мы у них, поднимали этот вопрос, чтобы нам дали вывести осужденных. Они не дали, потому что это сказали, они останутся здесь в составе ДНР, будут обеспечены всем необходимым и так далее. Ну, скорее всего, им нужны были рабочие руки и новые члены для воинских формирований. Ну, слава богу, что... Многие осужденные, то да, практически все не согласились. У нас в 52-й колонии находилось 131 пожизненный заключенный, осужденный. Поэтому из них никто не пошел воевать. Никто. То есть Нет. они остались. Были насильные освобождения трех сразу осужденных. Тоже нападение было, руководство взяли в заложники и освободили трех. Это заказывали те люди, которые против которых совершались преступления, скорее всего, по такой информации. Потому а, что они канули, эти осужденные, то, то, никто они... не знает, ни в рядах их нет информации, что они находятся, то, то есть, где они делись. Ну, скорее всего, их уже нет в живых. Восемь человек еще освободили в Торезе, в 28-й колонии, э, которые там брали по списку, которые раньше воевали в горячих точках. Ага. Вот, единственное, это восемь человек, которых там... Насильно освободили, и они вышли, и там были в рядах этих. Це місто Дзержинське це всього навсього 8-10 кілометрів до лінії фронту. Обстріли тут лунають майже щодня уже рік. Третина населення з Дзержинська виїхала, але як бути з тими, хто самотужки евакуюватися не може? Ми стоїмо зараз біля колонії номер 2 і тут наразі перебуває 600 в'язнів. Анатолій то... Все здано. Командир батальона он у них был, прозвище батя у него было. Mm. Потом, так, утром в 8 часов рабочий день начинался, колония была оцеплена вооруженными людьми. На подсобах колонии порядка человек 40. И, скажем так, более жестко попросили передать оружие. На встречу сотрудничать с ними я не согласился. Придумали мы историю с совместно с управлением, с центральным аппаратом, куда наше оружие делось. То есть было ну, сказано, что мы его вывезли. А как вам убит, хлопцы? А как вас тут годуют? Вы еще не спрашиваете. Что, Я говорю, лучше не Здравствуйте. Плохо кормят. Да мы хотим давай. мясо много. А вам не страшно, когда вот бахкает? Страшно, но жить то ну а что поделаешь? Мы а вы знаете, можем? где бомбоубежище находится в Крыму? Показывали, конечно, администрация А сколько показала. раз вас вам показывали? Да ну сколько, ну раза 3-4 показывали. Разногласия между народом, поэтому это получается. А все обедают в одно время, да? Снова. Спасибо. А это помидорчики? Вкусные? Да, вкусные, А да, это рагу, да? Да. С да. Да, да. Сушенка, они... да. да, да. На вкус как? Вкусно. А, да, мы всю жизнь мы считались одни, все вместе, а теперь мы уже по разные стороны почему-то, а всю жизнь как мы? много разных говорят. Поэтому я себе выбрал вот одну. Поэтому больше всего придерживаюсь. Не поддерживаю никого. Ну, вот. А что тут дают? А что капуста? Это образцы, осколки от тех градов град, осветительные снаряды, которые падали в непосредственной близости от колонии. Вот эти вот осветительные вообще падали на территорию промзоны, даже у нас на периметре подбирали их. Если вы не против, то вы зайдем пообщаемся, с вами, поговорим. Хорошо? Недолго. Долго вас тиранить не буду, чтобы под тенниса не отвлекайте, пожалуйста. Окна треснули. Локалки пооткрывали, ну, в принципе, мы знали, где, где прятаться, бомбоубежище. А вы э, были в бомбоубежище в Ну, конечно, нас водили, показывали, где, что там, как прятаться, все нормально было. Вокалки сразу, когда начинают бахать, вокалки открываются. А вы с Донецкой области большинство из вас? Конечно, то, да. то есть вы бы не хотели, чтобы вас эвакуировали куда-то подальше? Конечно. Не про Петровское, не про Петровское. А если будут обстрелы? Так это же наш дом. Это ж в Миллионы людей живут как. -то. В Донецке ну, же люди живут, так и мы выживем. Мы ну, никуда что? не хочем ехать. Чисто здесь, да От паники ж не уйдешь в это время. То есть тут мы наше дело довести, как бы обеспечить доступность этих помещений. Ну а как оно уже по жизни, там же, ж, вы же понимаете, тот не туда побежал, то да лишь бы было куда забежать, чтобы он ну, Поэтому все указатели есть, и, куда мы, глаза глядят, туда и забежать. Но здесь же строим уже никто не поведет в этом. или, короче, администрация, ну, куда-то исчезать из поля зрения. Ну, в оконцовке остались только трое. Ну, а потом туда дальше вообще никого не было. Остались, есть были остались одни, зэки, осужденные. Осужденные. Но вы были закрыты или вы могли уйти? Да не, могли уйти. Могли уйти там. Там хоть на танке заезжают через те заборы. Почему а вы не ушли? Ну, ждали до последнего. Потом, когда сильно началась бомбежка, тогда уже подумали, там нет, надо куда-то уходить иначе. Можно попасть, что не выжить. Ну и пошли. Все пошли? Ну, нет, уходили партиями. Я и шел. Нарвался сначала на национальную гвардию, или национальная гвардия погрузила машину, ну, конечно, жестковато все было. Но... А как было? Там, прием жесткий. Били? Там ну, так чуть -чуть. было. Уходили было. даже в тех, кому оставались 9-20 дней, оставались. Они не просто натекали, мы просто уходили. То, что смысл, он досидит этих 9 дней и пойдет без правок, без ничего, то, что их никто не даст, не работает, штамп, нема быта, нема, нема электричества. Погибли какие-то люди? Да. Говорят, много, говорят, много погибло, но лично воочию я видел троих. А остальные тоже так по слухам, что сильно много положили там поля где-то. Когда выходили? Да, когда выходили. Кто на минах подорвался, кто где. Ищили через поля. А в ну, не хотели идти? Я уже не знал, куда идти, честно говоря мне бы уже надо выбраться оттуда и попасть, где не стреляют. ну, просто что на Украине есть такой какой-то закон, что я понимаю, что там ну, не воюют заключенные, больше по закону мне ну, не придется воевать на украинской стороне, чем на ЛНР. Ну, вообще я против войны, и, я не знаю, я вообще в политики, не знаю, за что воюют и не понимаю я. Но денег вывозили, так лучше уже амнистировать, если так разобраться. Кто-то пойдет воевать за родину. Кто-то поедет в маме о том, что а мы тут тут большая часть пойдет воевать. Ну а что? Большая, большая часть пойдет, возьмет автомат и будет воевать, потому что что-то отстаивать, какие-то взгляды. Мы родились в Украине. Мы жили в Украине. Ну, если так сказать. А что мы тут сидим и За кого воевать? За кого вы хотите? За вас. Только за вас. Если будем воевать, то только Только за вас. Только за вас.